Владимир Балачан. Мамины песни. Ни керосина в доме нет, ни свечки, лучину жгли. Война, который год. Я вспоминаю мать спиной к печке, теребит шерсть и ласково поет. Поет, скакал казак через долину в каком-то нам неведанном краю. Да про лучину, да про ту кручину она поет, как будто про свою. Чем накормить, во что одеть ораву, нас 5 сынов и дочерей. Но слышим мы зеленый шум дубравы, как будто разговор богатырей. Потрескивает горькая лучина кузнечиком по хлебной полосе. Я думаю, не в этом ли причина, что мама пела «Мы живые все»?